У меня будет три тезиса, они будут коротких, вы можете считать по пальцам, чтобы понимать, в какой момент я замолчу. Первый момент. Я помню, знаете, в 2015 году я наткнулся на большое интервью, которое дал секретарь Совета Безопасности Российской Федерации Николай Патрушев, генерал-майор Российской Армии, герой России, изданию «Коммерсант». И среди прочего в этом интервью он произносил такую фразу «Мы все помним, как Мадлен Олбрайт призывала забрать у России Сибири Дальний Восток. Мы стоять. Где она призывала? Пошли искать. Оказывается, разумеется, Маргарет Олбрайт ни к чему такому не призывала. Более того, эта фраза про забрать у России Сибири Дальний Восток, она впервые появляется в 2006 году в газете, которая называется «Российская газета». Это издание опубликовало интервью с человеком, Борисом Решетниковым, который был представлен как генерал-майор КГБ, который в этом интервью рассказывал о том, что в КГБ существовало подразделение экстрасенсов, задачей которых было подключаться к подсознанию западных политиков, читать их мысли. И когда, мол, мы подключились к подсознанию Мадлен Олбрайт, прочли у нее генетическую ненависть к славянству и стремление забрать у России Сибирь и Дальний Восток. Ужас в том, что за 9 лет эта мысль абсолютно такого бульварного спидинфошного издания перекочевало в сознание генерал-майора российской армии, героя России, секретаря Совета Безопасности Российской Федерации, человека, причастного к принятию решений по ядерной кнопке. И потом, условно говоря, Владимир Путин и Ангела Меркель встречаются в нормандском формате, и Ангела Меркель говорит, Владимир, вы должны вывести войска с Донбасса, он говорит, ну мы же помним, как Мадлен Олбрайт призывала забрать у нас в Сибирь и Дальний Восток. А потом Ангела Меркель выходит на пресс-конференцию и говорит, что Владимир Путин вышел за рамки реальности. Это я говорю о том, что, знаете, диалог иногда возможен только тогда, когда вы договорились об общих смыслах, о том, что значат фразы. Очень часто с Российской Федерацией и ее сторонниками ядерными сложно разговаривать, потому что они вкладывают в слова совершенно иное значение, нежели то, которое вкладываем мы, когда... В сознании, российского, э, э, в сознании российского, например, там прокремлевского активиста, когда Россия входит в Крым, она не переходит э, красную линию, она не пьет первой, она лишь дает сдачи. Она отвечает на э, западную провокацию в виде Майдана: Мол, вы у нас забрали Украину, а мы у вас забираем Крым, мы даем сдачи. А потом искренне недоумевает а почему же, собственно, во всем мире это воспринимается как агрессия? Просто потому что у нас. В одних и тех же словах совершенно разное смысловое наполнение. Это тезис номер раз. Тезис номер два. Очень частый вопрос, я помню, который звучал в 2014 и в 2015 году, как бороться с российской машиной пропаганды, что ей можно противопоставить. Правильный ответ ничего. Почему? Потому что российская пропагандистская машина, общий ее бюджет это 1 миллиард 200 миллионов долларов. Это суммарный бюджет холдинга ВГТРК, Первого канала, НТВ и плюс агентство «Спутник». Того агентства, которое унаследовало РИА Новости и сегодня готовит контент на 24 языках. А теперь вспомните, у скольких украинских сайтов есть хотя бы англоязычная версия. Когда где-нибудь в Болгарии или Румынии местный журналист пытается найти информацию, связанную Донбассом или с Крымом и начинает гуглить эту информацию, Google индексирует ему местные, местноязычные подразделения сайта «Спутник». Он не индексирует ему «Украинскую правду» или «Петра и Мазепу», он не индексирует ему ни «Левый берег», ни «Лиганет». И нужно понимать в этом смысле, что большую такую работу на экспорт линейными методами мы просто не можем себе позволить вести, потому что у нас нет под это соответствующих бюджетов. Но у нас сегодня состоит задача Куда более значительное. У нас сегодня задача стоит не только экспортировать свое мнение вовне, но и в том числе экспортировать мнение внутри. Потому что по большому счету Украина чрезвычайно неоднородна. Украина Майдана это 10-15%, 85% людей в стране сосредоточены на ценностях бытового выживания. Им холодильник важнее флага. И я их могу понять, я их не могу за это осуждать. И во многом трансляция украинских... Ценностей и украинского языка описания, она должна идти не столько вовне, этим пусть Мид занимается, сколько и внутри. У нас сегодня еще идет большая внутренняя борьба за экспансию Украины внутри Украины. И вот эм, на этом поле сегодня сражаются самые разные игроки. Те игроки, которые получают деньги у России и э, работают в Украине, притворяясь украинскими игроками, это и искренние сторонники какой-нибудь Малороссии и так далее, и так далее. Но в том числе, а по другую сторону баррикад есть как и украинские медиа, так и украинская, э, украинская например, блогосфера. И вы обратите внимание, львиная доля из сидящих в этом президиуме. На этой сцене это люди, которые стали возможны только благодаря Майдану. Потому что до Майдана украинская благосфера из, ну, состояла из 5-10 человек. Да? Вот Рома один из тех, кто, собственно, и на тот момент был там, там, а, человеком, которого читали многие-многие тысячи людей. Все остальные, очень часто, это люди, у которых до 2014 -го года было по 50-100 подписчиков. Или ни одного подписчика вовсе. Мы появились как реакция на невозможность классических СМИ отвечать на вопросы, которые возникали у аудитории, по большому счету. Когда вопросов было так много, а ответов было так мало, что люди искали тех, кто может, собственно, на эту реальность контекстуализировать, кто может описывать сегодняшний день и завтрашний день. И эта реальность, в этом смысле украинская благосфера, она ровесница Майдана, она по большому счету родилась именно тогда, три года назад. И у нас тоже есть свои болевые пятна, как и в любой сфере, болевые точки. Но это естественно. Мы живем, мы такие ровесники страны, мы наблюдаем за тем, как это все эволюционирует, и пытаемся иногда давать ответы. Спасибо.